Внимание, это Нью-Йорк, Америка, и вот такая надпись в зоопарке, в Нью-Йоркском зоопарке на русском языке. Осторожно, тигры рядом. Не знаю, то ли это просто кто-то нашел эту табличку где-то в России и подарил зоопарку, либо это, может быть, правда, на всех языках мира сделано. Но, во всяком случае, пока мы не видели на других языках, вот только на русском увидели. Ну, сейчас посмотрим, где тигры, рядом они или нет. Я такие маленькие, коротенькие буду ролики делать про зоопарк. Так что не обижайтесь.